«Нет у нас почестей славнее и прекраснее, нежели почести триумфа», говорит словами полководца Сципиона Тит Ливий. Среди множества наград, которые мог получить римский полководец, наивысший из всех всегда считался триумф. История данного обычая уходит корнями в первые годы римского государства. Римляне позаимствовали правило триумфа, как и множество других вещей, от этрусков. По сути, он представлял собой поклонение этрусскому богу войны, а по своей форме больше напоминал греческие Олимпийские игры. В Этрурии это был большой праздник, который обычно длился несколько дней и начинался с шествия победоносных войск и жертвоприношения богам. Заканчивалось это все грандиозным награждением победителей, в чью честь воздвигали статуи, а их имена высекались на высоких каменных колоннах. Первоначально у римлян этот обычай проходил достаточно просто. Вот как описал Плутарх самый первый легендарный римский триумф, который состоялся 1 марта 753 года до нашей эры. Желая обставить, возможно, большим блеском исполнения обета, данного им Юпитеру, и сделать удовольствие гражданам, Ромул приказал срубить вблизи лагеря огромный дуб, придал ему вид победного трофея и повесил на нем в строгом порядке доспехи Акрона. Сам же надел дорогое платье, украсил свои длинные волосы лавровым венком, положил свой трофей на правое плечо, затем высоко поднял его, запел победную песню и пошел вперед в сопровождении вооруженных солдат. Все находящиеся в Риме статуи Ромула Триумфатора представляют его пешим, посему можно заключить, что колесницы тогда еще были не в ходу при проведении триумфов. Первым по рассказам придал этому действу блестящую внешность сын Демартра, Тарквиний. По другим, первым появился на колеснице в триумфальной процессии Попликола. По всей вероятности, известная нам форма триумфа сформировалась в годы правления Тарквиния Гордого. В Риме триумфу придали все черты общегосударственной церемонии. Собственно, триумфов на деле было несколько разновидностей. Собственно, триумф и малый триумф или овация, которую устраивали, если победа в войне была не столь значительной. Существовал также и морской триумф, даваемый за важные победы на море. В ранней истории Рима триумфом считалось возвращение с победой любого войска в город, но со временем он стал своего рода отличием для успешных полководцев и допускался уже при наличии ряда условий. Во-первых, военачальник мог удостоиться его лишь в том случае, если имел сенатский жезл, империум, который наделял его широчайшими полномочиями и позволял вести войну, не подчиняясь власти другого полководца. Во-вторых, победа должна была быть одержана в справедливой борьбе против врагов Рима, а не в гражданской войне или восстании рабов. Также победа должна была быть одержана в ходе крупного сражения, в котором погибло не менее 5000 вражеских солдат. Однако правило это часто нарушалось, и известно много примеров предоставления триумфов за общую победу в войне. В-третьих, война должна была быть доведена до завершения. Решительные победы в широкомасштабной или продолжительной войне тоже могли награждаться триумфом, то есть они рассматривались как завершение отдельных войн. Быть или не быть триумфу решал Сенат Рима. Если он отказывал, полководец мог получить его в обход, обратившись к народному собранию. Полководец должен был и спросить разрешения у Сената на проведение триумфа и ожидать его решения, находясь вне городской черты, так как вступать в город, владея империем, без позволения Сената не разрешалось. Сенаторы также устраивали совещания вне городской черты, в храме богини Белоны или бога Аполлона, где и рассматривали просьбу военачальника. В день, когда назначался триумф, все его участники должны были собраться ранним утром на Марсовом поле, куда в одно из общественных зданий, облаченный в роскошные одежды, прибывал сам триумфатор. В одной руке он должен был держать лавровую ветвь, а в другой скипетр из слоновой кости, навершием которого являлся золотой орел. Голову триумфатора всегда украшал лавровый венок. Он обращался к своим солдатам и офицерам и объявлял о наградах, которые будут распределены между ними. Далее вся процессия выстраивалась в определенном порядке на Марсовом поле, где ее встречали сенаторы и магистраты. Обычно при движении колонны соблюдался строгий порядок.
хотя известны и исключения. Впереди всей процессии шли магистраты и сенаторы. За ними выстраивались трубачи, которые создавали музыкальное сопровождение. Затем на специальных повозках и носилках везли плоды побед, золотые монеты, захваченное оружие и знамена, макеты взятых крепостей и городов, статуи из разоренных храмов и другие произведения искусства, а также таблицы, на которых были написаны названия покоренных народов и стран. Выставлялись и золотые венки, подаренные полководцу городами завоеванных провинций. В центре процессии шли жрецы, которые вели белого быка, предназначенного для жертвоприношения. Обычно его рога были позолочены. В самом конце церемонии его приносили в жертву богам. Однако, едва ли не самым главным украшением триумфа в глазах римской публики были захваченные в бою пленники, особенно царских кровей. Но годились и просто знатные люди покоренных держав. Многих из них ждала незавидная участь. Их торжественно приносили в жертву в особом месте на склоне Капитолия. Именно там окончили свой путь царь Югурта и гальский вождь Верцингеторикс. Пока процессия проходила по римским улицам, весь народ высыпал из домов. Многие залезали на ступени государственных зданий, для других были устроены подмостки, откуда можно было удобно наблюдать за всем действом. Двери всех храмов были распахнуты, их украшали гирлянды из цветов, и на каждом алтаре курился фимиам. Далее шли ряды ликторов в красных туниках, которые несли фасцы, украшенные лавром. Фасцы представляли из себя связки вязовых или березовых прутьев, перетянутых красной тканью. Секира, которая обычно была вставлена в их сердцевину и означавшая право на исполнение приговоров, при триумфе отсутствовала. За ликторами шли кефаристы, танцующие и поющие, которые прославляли триумфатора и торжествовали над поверженным врагом. И только за всем этим множеством людей ехал в колеснице, запряженной квадригой белых лошадей, сам полководец. Иногда лошадей заменяли слоны, олени и другие редкие животные, связанные, так сказать, с местом побед полководца. Триумфатор старался уподобиться Юпитеру Всеблагому и Величайшему, для чего даже окрашивал лицо ярко-красным суриком. Над головой полководца-победителя раб держал золотой лавровый венок. Он периодически шептал ему на ухо: «Помни, ты смертен». По обе стороны от колесницы шли родственники триумфатора. Позади нее шли легаты и военные трибуны, а иногда и освобожденные из вражеского плена римляне. И только после всего этого в город вступали легионеры в парадном снаряжении и султанах на шлемах, демонстрируя свои награды, полученные в боях. Они пели веселые песни, в которых позволялось осмеивать недостатки триумфатора, чем лишний раз ему намекали, что он тоже человек. Начинаясь на Марсовом поле у триумфальных ворот, шествие двигалось дальше через два цирка – цирк Фламиниев и цирк Максимус, а затем по священной дороге и через форум поднималось на Капитолийский холм. Здесь к статуе Юпитера ликторы-триумфаторы складывали лавры своих фасций, а сам он приносил пышную жертву. К примеру, Плутарх, упоминая триумф, которого удостоился Цезарь после всех своих побед, писал: 4 колесницы везли богатую добычу, 20 тысяч столов стояли на улицах Рима для пира, 3000 венков из чистого золота поднесли Цезарю подчинившиеся ему цари, правители и города. Лишь император Троян смог затмить Цезаря размахом устроенных им триумфальных торжеств. Мало того, что в его колесницу было впряжено 10 белоснежных коней, его пиршество продолжалось 117 дней, а из богатой добычи не только воины, но и все граждане Рима получили по подарку. Триумфальное шествие – это единственный случай, когда полководец обладал на протяжении одного дня военной властью, империумом, в пределах города Рим. Это была высшая военная честь, возможная в римской армии. При императорском правлении триумфы стали достоянием лишь самих императоров или их ближайших родственников, хотя и не стали скромнее. Обычным полководцам разрешалось лишь надевать триумфальное одеяние и устанавливать свои статуи среди статуй предыдущих триумфаторов. Формально триумф им и не полагался, ведь именно император являлся главнокомандующим армиями, которому они и подчинялись.
Друзья, если вам понравилось видео, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и нажать на колокольчик.